Так, друзья, всем привет! На моем канале Деревенский Волчонок. Сегодня мы опять в полях. Я со своим карабинчиком выехали поохотиться на лесу, потренироваться по стрельбе, набивать руку. Добыл красивую лису, очень красивая лиса. Одним точным выстрелом стрелял, смотрела на меня, получается, стояла боком, смотрела на меня, стрелял по голове, попал в шею, с той стороны немножко разбило. Стрелял пуля из пишка. Хороший выстрел, друзья. С полем меня. Двигаемся дальше. Супер.